Жена должна быть готова к сексу тогда, когда ее мужу это хочется. Не тогда, мои хорошие дамы, когда нам это хочется, а тогда, когда нашим мужчине это хочется. Почему? Потому что физиология и сексология мужчин и женщин устроены по-разному. Женщина может заниматься сексом в любое время, в любых условиях, но нам не всегда хочется. Мужчине всегда хочется, но, увы, не всегда может. Если у вашего мужчины возможность совпадать желание, желанием, вы должны ее писать, а хочешь мне вот. вот женщина должна как у него вообще должна быть но стойка, как у собачки, на две фразы муж, мужа. Первая фраза. Моя дорогая. Уже стойки. Готовы? Вторую фразу произносит. А неплохо бы, после слов не вообще не должна слушать, что неплохо, она должна быстро хватать мужа и тащить в спальню. Пока вы его тащите, вам уже самой захочется. Вот вообще хотел сказать не Богу кусок мяса или в бутербродского вас разъедет. Но ему уже расхочется, захочется чего-то другого, он наверное, это все съест, все. А мы рассуждаем, хочется не хочется, хочется не хочется. Ну и мы, мои хорошие, увы, увы, увы. У женщин много чего есть. Семья, дети. Масса увлечений. У мужчин секс одно из важных мест в жизни. Это нужно четко понимать.